Всем здравствуйте. Hello. Сегодня любителей АСМР-шоу и мукбанга ждет увлекательное путешествие в прошлое, где мы с вами поделимся всем, что у нас есть в голове. Я сижу не на двух стульях, просто мне кажется, вот так вот будет совсем некрасиво. Ну, и мой друг вентилятор. Что-то у меня сегодня лицо горит. У нас сегодня с вами сок томатный, сочетаемые, несочетаемые овощи, курица, все, что слепилось из того, что было, все, что осталось в холодильнике, то и ем. И здесь немножко сухариков элизаровских, чуть-чуть, что это у нас, творожный сыр остатки, откроем его сразу, икра не настоящая, а то многие блогеры выдают ее за настоящую. Я говорю сразу, не настоящая. Вот. Сегодня у нас, как обычно, мукбанг, очень редкий для теперь уже моих блогов, но я решил его записать. Почему? Потому что есть зрители, которые действительно когда-то пришли на наш канал именно когда я снимал мукбанки. Кто их не видел, очаровательный толстячок. Больше я сейчас не худыш, я знаю. Не надо писать, что я и так толстый, что я много ем, и когда я ем, нужно быть глухим и нем. Ну, в общем, ладно. Короче, посмотрите старые мукбанги, зайдите ко мне на канал, посмотрите, там столько интересных видосов, интересных, смешных, самое главное. Вот. Ну и предупреждаю сразу же очаровательных женщин, мужчин, залетевших зрителей, которые не понимают, что такое жанр мукбанг. Google и Яндекс вам в помощь. Заходите, смотрите, не позоритесь и понимаете, что такое мукбанг. Жанр – это когда люди едят и разговаривают, общаются точно так же, как вы со своими родными и близкими за завтраком, за обедом, за ужином, в кафе, в ресторане, дома на кухне. Это точно такой же жанр, когда люди на той стороне экрана сидят, кушают, смотрят и точно так же разговаривают. Вот, поэтому будем кушать с вами, общаться и разговаривать. Творог у меня здесь еще на заднем плане с сахаром, сахарозаменителем. И, как обычно, вы знаете, что у меня на влогах мы не просто сидим и хомячим и кого-то осуждаем, обсуждаем. Есть такие люди, которые вот у них, конечно, можно что-то, да, сказать, выразить свое мнение на своем канале о ком-то. Ну, перемывать косточки 100%, делать, как мне кажется, контент на чужом контенте, обсуждая, кто как пукнул на том канале, на другом, который ты осуждаешь, кто как поел, кто себя как ведет. Ну, я не знаю, мне кажется, что это неправильно. Мне кажется, опять же, это такие люди, которые не могут найти себя и ищут легкие пути, чтобы пропиариться действительно за счет других людей. Потому что же сложно очень развивать канал. Это чрезвычайно, на самом деле, сложно. Если ты не фрик, если ты не... Всем приятного аппетита, кто со мной будет кушать. Если ты не фрик, ну вот если твой канал более-менее нормальный, то набрать подписчиков очень действительно сложно. Ну а обсуждая кого-то, писать в хэштегах, в названиях блога чье-то имя, например, там, ваши лучшие друзья, жрут как свиньи. К примеру, я говорю. Чтобы никого там совсем не обидеть. Вот, поэтому, конечно, хэштег развитого канала, где, например, там 100 тысяч подписчиков, либо там 50, у человека там 2-3 тысячи подписчиков, а то и может меньше, он попадается в ленте тем людям, которые смотрят тот канал, например, под названием «Ваши лучшие друзья». Люди заходят, люди начинают смотреть. Это уже плюс в этом, как он называется, в Ютубе. Там же какой-нибудь пишут комментарий, это еще плюс. Ставят лайк либо дизлайк, тоже плюс. В общем, нужно искать себя, свою вотчину какую-то. Ну и самое главное, что те, кто нас смотрит, не забывайте переходить на Яндекс.Дзен, подписываться
Потому что в Ютубе видео будут выходить крайне редко. Ну, например, там 5 видео будет в Яндекс.Дзене выходить, одно-два видео будут выходить, например, на Ютубе. Для чего мы это делаем? Естественно, для того, чтобы зрители перешли с нами на Яндекс.Дзен. Там одна какая-то писала, залетевшая, о том, что мы большие деньги зарабатываем, нигде не работаем. На Ютубе, либо на Яндекс.Дзене такие сумасшедшие деньги зарабатываем. Конечно. Жить в Москве, не работать, путешествовать. И какие миллионы можно зарабатывать с нашими просмотрами, с нашими подписчиками. Ну, то есть вот, здравствуйте, сидите, я сам открою, блин. Ну, конечно же, каждый человек хочет, чтобы его труд какой-то оплачивался. Вы же приходите в театр, платите деньги. Точно так же вы пришли на мой канал, почему вы, я сейчас к той женщине, к другим подобным обращаюсь, почему вы не можете, не хотите заплатить, вы любите на халявку, как тут некоторые были. За проезд не передаете, хлебушек бесплатный в столовой берете. Потому что никто не заметит, и можно остановку одну точно так же проехать бесплатно, а то и две. Поэтому бесплатный сыр бывает только в мышеловке. Ну а все разумные люди, они просто такие вопросы не задают. Как можно с нашим количеством подписчиков нигде не работать, жить на Ютубе с просмотрами в 500 максимум и со зрителями в 5000 там или сколько у нас. Это про YouTube я сейчас говорю. А про Яндекс то меньше. Ой. Ладно. В общем, на Яндекс.Дзен переходите. Вы у нас в большинстве случаев все разумные, все понимающие, все любимые. Поэтому будем вас там ждать. Ну а кто уже есть в Яндекс.Дзене, огромнейшее вам спасибо. Да будет вам счастья даже в самых маленьких мелочах и до самого неба. Вкуснота. О чем я хотел сегодня с вами поговорить? О том, что сижу, думаю, о чем поговорить. Понимаю, что у меня на самом деле так горит лицо. Я давно как-то на мукбанке, можно заново снимать мукбанги, мне кажется, заново задавать все эти вопросы, потому что некоторые люди, которые были когда-то у нас подписаны, устали от канала, ушли, это их дело, это их право. А новенькие этого еще не видели. Либо заходите, смотрите, либо я начну, как попка, дурак, повторять все одно и то же. У меня еще одна ложка. Надо было еще одну взять, блин. Вот это искусственный экран. Черная, кстати, вкуснее, чем красная. Как аристократ. Короче, было видео, когда мы разговаривали про предметы, приметы и предрассудки. И вот лицо, когда говорит о том, что якобы это о тебе кто-то думает. Уши горят, но я не знаю, почему у меня лицо горит. Я сейчас просто понимаю, что прямо вот щеки горят, эти вот места. Давно у меня такого не было. Не щеки, а как, я не знаю, вот вокруг глаз вот это вот место, щеки и вот это вот так вот. И даже ухо, мне кажется, правое. Музыка играет у кого-то. В общем, ладно. А поговорить я хотел недавно в каком-то из блогов, я запомнил, что... когда мы с Пашей шли на улицу. Про школу. Хотел с вами поделиться, чтобы вы мне тоже сказали самое нелюбимое место учебы ваше. Ну, явно, что люди, в большинстве, конечно, есть такое, что и заканчивали только школу, и по своим каким-то причинам не шли в техникум, либо лицей, либо в колледж. Сразу шли куда-то там, не знаю, ну, работать, например, да, ну, под каким-то своим обстоятельством.
Не будем говорить. Но это исключение из правил. В любом случае, большая часть людей, она заканчивает какой-то вуз, колледж, либо то и другое, вместе с школой, естественно. Без школы туда не попасть. Вот. И хотел узнать у вас, блин, пофиг, ладно. Не хотел просто марать. Ложкой залазить. Ну, вот это, наверное, лучше, чем я вот это совсем, правда, облизал бы, сейчас туда бы залез. Короче, ребята, я, наверное, закажу, да, ложкой, потому что так невозможно. Сейчас же сюда, этой же ложкой сюда не полезешь. Сейчас, секундочку. Короче, ну вот я хотел у вас как раз спросить о том, что как вы в своей жизни относились к своей учебе. Какой именно? Где вам нравилось учиться, а где нет? Что у вас запомнилось в вашей памяти, а что нет? Вот, когда я шел несколько дней назад и понимаю, так хотел попробовать, и понимаю то, что вспомнил я школу. Это вкусно. Угу. Я прям удивлен. Именно творожный сыр, вот это вот искусственная черная икра. Если говорить, где я учился в школе, естественно, ее закончил. Я закончил медицинский колледж, сначала лицей, потом колледж, и потом поступил на режиссуру в ВУЗ, в Пермскую академию. Короче, что для меня самое запоминающееся и нелюбимое место для учебы было? Это школа. Я не знаю почему. Ой, блин, ну для меня было самое нелюбимое. Это школа. У нас как-то, вот мама не даст соврать, у нас какая-то вот преподаватель была начальных классов. Сначала какая-то тетка была взрослая, я так и не понял, уже прямо женщина, бабушка прям была. Причем она у нас вела, у меня такое ощущение, прямо несколько месяцев, что ли, или несколько дней, а потом появилась эта вот мерзопакостная тетка, которая посчитала возможным, и это мама мой свидетель, и мы об этом с ней говорили всегда, что она выбрала, короче, себе любимчиков. И вот вы тоже напишите в комментариях, как вы считаете, в школе преподаватели либо в другом вузе имеют право себе выбирать любимчиков, либо нет. Я считаю, что нет. Это лично мое мнение. Курочка, ножка вот у меня остался, как-то давно, дня 4 назад делал это. Ну, в холодильнике была, поэтому я решил доесть. Она была, в общем, такая стерва, просто нереальная. Стерва стервой. Я как помню, у нее такие вот большие очки были. Если я найду, кстати, какие-то фотографии со своих школьных лет, с медицинского колледжа, какие-то найду, я обязательно прикреплю. Вот прямо постараюсь не забыть. Если я забуду, то тогда, девчонки, мне напомните в телеграм-канале. Я в телеграм-канале все это поскидываю. Все эти фотки. Со школы, медицинского и с института, с академии. Ой, и вот она такая бляха-муха, ну просто была вот чертовски противная баба. Мне кажется, если я бы сейчас ее увидел, я сейчас ее даже имя, отчество не помню, и фамилию, естественно, я бы прямо харкнул бы ей в глаз. Вот просто вот реально, вот такая стерва была. И мне не хотелось никогда туда идти. Вот в школу вообще с 1 по 3, потом почему-то все перепрыгивали с 3 на 5 класс в какой-то момент и учились вместо 4 в 5 классе, и потом пошли дальше. Не знаю, для чего это делалось. Сейчас, кстати, напишите также, у кого там первые есть дети, внуки, кто там учится, у кого. Также сейчас перескакивают с 3 сразу в 5, либо сейчас есть 4 классы, либо как-то в каждой школе индивидуально.
Не понимал никогда, зачем это было сделано. В общем, неважно. Из 5 класса, когда я учился по 9 класс, ну, я уже как бы учился, ходил, но мне учиться там не нравилось. Преподаватели были какие-то все, знаете, недалекие. Точнее, даже недалекие, а не, чтоб, даже это, наверное, как-то оскорбление, но это было время такое. Я всегда говорю, я учился в 90-е годы. Это был конец Советского Союза, начало, конец 80-х, начало 90-х. И преподавателям в какой-то момент было, ну, насрать на учеников, абсолютно насрать. Чем они занимаются, как они получают образование. Никто ни за что не отвечал. У нас единственное, что была хороший классный руководитель немецкого языка Лидия Федоровна. Фамилию сейчас тоже не помню. Честно говоря, не забыл. Мы с мамой вспоминали, не мог вспомнить. А потом я поступил в медицинский. В лицее мне тоже особо не нравилось учиться, потому что там вроде как бы я в медицинский поступал, лицей, но больше случаев там все-таки шла уклон не на медицину, как я сейчас помню, а уклон был почему-то на математику. Алгебра и начало анализа. Вот, блядь, такая книга, не поверите, вот такущая. Кто учился где-то, вот она такого бордового цвета была. Почему алгебра и начало анализа? Я что, пошел учиться куда-то в химико-механический или в политех какой-то? И у нас вот ее прямо вдоль и поперек. И я вот в этой алгебре, геометрии, вот, сиди, сам открою. Мне она не нужна была, я и не пошел туда учиться. Я пошел в медицинский, где я понимал биологию, химию мало, потому что в школе у нас была тоже такая, я уже как-то рассказывал тут с нами давно, недавно преподаватель, ну, школьная, вуз закончила девушка, и то ли она на практике была, чего она к нам пришла, ну, в общем, ничего толком не давала. Там, конечно, химию мне подтянули в медицинском лицее. Мне это надо было. Потому что медицинский, извините за выражение, даже колледж без математики, ой, без математики говорю, без химии никак никуда не деться. Не поступишь и ничего не будешь знать. Так, сейчас я проверю микрофон, простите. А то у него как-то сел. Это работает вроде. Я тогда что-то снимал, он работал, а потом раз и сел. Плохо, что не видно. Светится, нет, не видно, вот эта зеленая штучка, да, светится. Надо будет как-то смотреть. И вот у нас, значит, там была такая тоже это вот по этой алгебре, она просто читала, что как будто мы в химико-механически поступили. Как Москва слезам не верит. Катя Тихомирова. Я ж не туда поступал. Причем другие предметы, хотя вы скажете, что это все равно общеобразование, да, мы проходили 1 год за 2 вот в этом лицее. Получается, 10-11 класс мы проходили за год. Но другие предметы мы же так не штудировали. Даже латинский так у нас не, извините за выражение, на этих в лицее нас так не делали. Имеется в виду, как это по алгебре и в начале анализа. Вот тогда это вешали степню. Еще по, сейчас мама вспомнит, еще была по литературе. Русской литературе тоже долбаны. Ощущение, как будто я куда-то на филфак поступил. Тоже доставало так.
Потом, когда у нас этот первый год обучения закончился в лицее медицинском, я прямо Бога молился, слава Богу, что вот это все закончилось, потому что это было нереально. А нам еще говорили, что типа, помню, был такой разговор, что нам якобы должны были продлить вот эту математику, эту алгебру, еще на второй год. И там уже, видимо, не помню, то ли родители, то ли еще кто-то вздыбились. Типа, мы что, нам нужно, мы готовим своих детей поступить в медицинскую академию, а не математику. Они пришли сюда изучать. Потому что после нашего колледжа можно было поступить в Пермь. Сразу на какой-то на второй курс, либо как-то так было. Но только по моей специальности. Фельдшер, акушер, гинеколог. Поэтому все тайны женские я знаю. Вот. Ну, потом, когда я уже поступил, после лицея поступил в медицинский колледж, ну, как поступил, нас просто перевели, так скажем, кто там как закончил, нас туда перевели. По-моему, так было, нужно было. Не важно. Важно в том, что когда я учился, там уже было интереснее. Конечно, были тоже свои специфические преподаватели. У нас был очень хороший, царство небесное, преподаватель по акушерству Лев Аркадьевич Вайнберг. Очень хороший врач был. И преподаватель тоже. Ну, была по гинекологии там одна дура набитая, не буду ее фамилию называть, которая приходила к студентам, к 16-летним, в белой блузке, без лифчика, полупрозрачный, и светила своими ореолами. Я не говорю, что это плохо. Ну, по-моему, детям приходить до 18 лет в таком виде, по-моему, это перебор. Маньячка. И все с этим было связано. Она, опять же, выбрала каких-то любимчиков себе, а кого-то гнобила. Но, в конце концов, в любом случае, мы закончили. И в медицинском колледже мне было интереснее учиться, чем по ступеньке ниже в лицее медицинском, и совсем ниже это школа. О школе мне вообще нечего вспомнить, правда. Как-то вот грустно всегда там было. Ни о чем, кроме столовой. А, еще с классным руководителем мы ходили на лыжах. Ну, в общем, чаепития какие-то были. Ну и потом уже более яркие воспоминания. Я как-то всегда первые года плохо раскачивался. Когда я поступил на режиссуру, первый год тоже там опять эти общеобразовательные предметы, опять литература, опять это вот математики у нас, по-моему, не было, литература, история. Первый год это было жутчайшее. Тоже для меня это вообще. А потом все, вот прямо яркие воспоминания об учебе, и куда бы я хотел все-таки вернуться, это, наверное, была академия наша искусств, потому что, ну, таких ярких воспоминаний у меня нет. Конечно, вот прямо вот это что-то невероятное. Это что-то такое незабываемое. Вспышки такие, проведение мероприятий, знакомство с цирком. При всем том, что я не так далеко жил от областного, тогда сейчас уже краевого центра. И почему-то наша школа никогда никого не возила в цирк, либо на какие-то, ну, выставки, либо экскурсии. Я помню, вот у меня брат, они всегда в другой школе учился. Они то в какой-то бум-комбинат, показывают, как им бумагу делали. То они туда, то они сюда, то еще куда-то. Мои девчонки, которые мы, и ребята, которые жили в нашем доме во дворе, они жили тоже, учились в другой школе. Они тоже, то их в Пермь куда-то там, вот в цирк, то их куда-то там на какую-то экскурсию, то еще что-то. Вот на автобусах прямо возили. У нас почему-то такая школа была, что вообще никуда и ни о чем. И поэтому вспомнить и нечего.
И вот тогда, конечно, яркие вспышки после в институте. Сейчас, конечно, это яркие воспоминания. Первый раз цирк. Помимо того, что цирк, так еще цирк на воде. Конечно, бесконечные праздники и, естественно, учеба. Но тогда вот для меня, сейчас я понимаю, что для меня это праздник был. Учеба и сама практика, учеба для меня была действительно вот что-то незабываемое. И если бы я не поступил тогда поступил бы, например, в медицинский, как я как-то разговаривал, поступил бы на что-то другое, в мед, на повара, то я бы не познакомился с теми людьми, с кем я сейчас знаком. Я бы не познакомился с Пашей, я бы не познакомился с своими другими друзьями, с Андреем, с Катей, их не перечесть людей. Я бы не попал в Москву, я бы не устроился на работу сюда, в Москву, я бы никогда не знал бы, с экрана бы видел этих людей, я не понимал, что можно с ними вот так вот общаться, как с ну, просто не со звездами, а просто с людьми. Я не думал, что я когда-то попаду на ТНТ на первый свой проект «Универ». Я смотрел, когда «Универ» только-только начинался, я думаю, господи, как классно, такой сериал, я бы там бы работал, и так этого хотелось. И потом, понимаете, вот что значит сила мысли, наверное, сила и вера в свою мечту. Пожалуйста. Я не думал, что я буду работать на НТ на универе. Я не думал, что сначала я работал на НТВ, потом на универе, на ТНТ перешел. В универ, интерны, Саша плюс Таня, измены, озабоченные. И со всеми этими людьми вот так вот. Я сейчас не хвастаюсь, я просто вам говорю. Я говорю о том, что если бы не вот этот поступок той девочки, которая в медицинском меня перетянула пойти показать какой-то номер, мы туда пошли, я показал, меня там заметил режиссер. Режиссер пригласил в свою театральную студию. Я занимался в театральной студии, там была девочка Марина. И эта Марина мне сказала, поехали поступать в институт. Тогда он еще был институтом сначала. Я не знал, что там такой есть вуз. Я говорю, ну поехали. И вот, пожалуйста, как обычно бывает, что мы приехали, она не поступила, а я поступил. И вся череда событий потом пойдет, что если бы не те люди, с кем я работал, с кем я учился, я бы не знал сейчас ни Свету, нашу, которая Глухова с Подольска, и других своих друзей и знакомых. Я просто их бы не знал. Я бы никогда не ходил, не работал на теплоходе, не служил 5 лет. Я бы не познакомился там с Любой, с другими ребятами. Вот так вот я оброс хорошими друзьями и знакомыми. Ну и, конечно же, не было бы переезда бы в Москву, не было всего, чего мы сейчас имеем. Путешествий, ВДНХ напротив дома и всего остального. Вот такая вот история. Напишите вы в комментариях, что вам запомнилось в детстве. Детский сад, может быть, ясли, возможно, школа, начальная либо старшая, колледжи, высшее учебное заведение. Будет интересно у вас узнать. Я со своей маленькой тайной поделился. В общем, всем приятного аппетита, кто поел, приятного пищеварения. Ставьте лайки, пишите комментарии и переходите, конечно же, на Яндекс.Дзен. Да будет вам счастье. Ну и, как сейчас я стал говорить, храни вас Господь Бог. И ангел-хранитель пусть будет с вами. Всем пока-пока и до новых встреч в новых влогах.